Здравствуйте. Здрасте. У вас так, проспект Стачи, Комсомольская площадь, да? Да. Ага. Пристегнетесь? Самой или вы меня пристегнете? Очень, не то что неожиданный вопрос, мне первый раз такой вопрос, вы меня врасплох застали. А я не сориентировался и, наверное... Уже поздно. Уже я себя. Уже вы себя. Ну и... А как бы вам было, я не знаю, приятнее, чтобы я вас пристегнул или что? Ну, как истинный джентльмен, да. Как истинный джентльмен, да. Ну ладно, хорошо. Ну спасибо, что вы варианты предлагаете. Почему? Понимаете, потому что если я буду их предлагать, вот я сейчас просто прикину, представляете, да, ко мне садится пассажир, и ладно бы еще девушка, да, вот садится мужчина, скажу, типа, вы сами пристегнетесь или мне вас пристегнуть? И он такой, типа, ну, как бы, не знаю, тут уже варианты такие не очень. Тут уже возникает вопросики. Вопрос, да, вопросики возникнут 100%. Могут и побить, я бы так сказал, мне не очень хочется. Уже хорошо, что у вас настроение хорошее. Да. Я думаю, это потому что я вас увидела сегодня. Итак, мы вышли на улицу с одним единственным вопросом. Какой таксопарк в России вы считаете самым лучшим? Послушаем, что отвечали люди. Такси хайп. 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 Лучше. Ну что ж, все говорит само за себя. Звоните или пишите в WhatsApp, номер которого вы увидите в описании. Все очень просто. Подключайся в парк Такси Хайп, и будет тебе счастье, куча бабла и много-много позитива. Удачи! Очень позитивно, очень приятный молодой человек. Да? Заметила. Да. И в такой классной машине. Вы сейчас у вас задача вогнать меня в краску или... А у меня получается? Возможно, просто я слабо краснеющий человек, но если бы я умел это делать, мне нужно постараться побольше. Зачем? Зачем вы хотите меня смутить? Может быть, я и смущаться не умею? Ну, чтобы не я одна смущалась. Не вы одна смущались. Чтобы за компанию. За компанию, да. Несмотря на всю серость погоды и нестабильности экономического и политического фона, вы не мог один только. Что это у вас такое? Это у меня, я даже не знаю, что это у меня. Это какой-то аксессуар. Чуть не сказал асексуар, аксессуар. Аксессуар. Аксессуар, да, просто простите. Согласно обстановке, чуть по Фрейду не спалился. Это не талисман, знаете, есть же красные веревочки на руках, да? Да. А они все время рвутся там и не очень эстетично выглядят. И я нашел, представляете, красный кожаный браслет, да, с какими-то вот ювелирными вставочками. И он выполняет ту же самую роль, да, и роль это... Справляется со своей задачей, да? Я забыл просто, какая задача. Ну, да, видимо, справляется. Я хотел... Так, спокойно. Я его одел для того, чтобы сегодня ко мне сели вы. Вот такая у него задача была. Вот она как. Да. Значит, справляется. Даже, я сказал бы, перерабатывает. Надо ему премию выписать. Ну, то есть я не рассчитывал прям на... Ну, что настолько справится. Что настолько справится. Вы все знаете, я вообще молчать не буду. Вы все прекрасно знаете. Все знаете. Так я не договорил, я говорить, ты что-то начал. По поводу того, что... Да, несмотря на всю серость и сложность происходящего в мире, не мог только один я отреагировать. Не мог только один я повлиять на ваше настроение, явно. Вы, наверное, сам по себе просто такой человек позитивный. И сами, наверное, разбрасываете вокруг зерна позитива. Возможно, но вы очень такой яркий, приятный человек, что как-то сразу настроение поднялось, как только вас увидела. А вот у меня вопрос. Это распознается как-то типа с первого взгляда, но мы же особо-то не общались по поводу приятности и яркости вот этой всей истории. Как первого это взгляда. Вот я села, поздоровалась с вами и сразу все поняла. Серьезно? Да.
А у вас это часто происходит? Это какая-то на интуитивном уровне или у вас есть какие-то критерии оценки? Ну, типа, Я просто встроенный какой-то чувствую. прибор. Чувствуете? Я просто чувствую, да. Я всегда чувствую. Ну, это очень хорошо, что я рад, что я смог Поднять мне настроение. да, просто хоть как-то вот раскрасить ваши 10 минут. А что насчет вашего? У вас есть люди, которые поднимают вам настроение там? Ну, конечно. Любящая девушка. Ах, в этом плане. Жена. Блин, вот Верный друг и товарищ. это самый неприятный момент во всех приятных поездках, когда меня спрашивают, Почему? есть ли... ну, потому что нужно же отвечать, нужно же что-то отвечать. Ну уже, да? Так-то же можно не отвечать, ехать как бы, и там уже все остается на собственное, так скажем, воображение. А здесь-то, когда спрашивают, нужно же что-то ответить. Ну, И тут да. варианты. А, соврать, Б, сказать правду. С, уклониться от ответа. И тут уже, как ходишь, как по скользкой крыше в дождь. Вот видите, что я сейчас делаю, да? Я же не ответил. Ошибиться, да? Да, я вы выкручиваетесь просто. не отвечаю, я стою, что-то молочу, а потом такой типа, скажите мне, а какое ваше любимое блюдо? Вот мне очень интересно, да? Но это же тоже неправильно. Давайте, мы типа сделаем... Опустим этот вопрос. Хорошо. Отпустим. Не опустим, а мы его отпустим этот вопрос просто. Мы его Свободное отпускаем, плавание. он свободен. Прекрасно. Как Тоби, которому носок подарил хозяин. Тоби свободен. Тоби свободен, да. Но еще раз, и спасибо все равно, что вы этот вопрос задали. Да. Если бы то я бы, да. А так я как бы пока только скрашу вашу поездку. Да, как у вас с новогодним настроением, скажите мне, пожалуйста. Ой, прекрасно, если бы было побольше снега. Да. Как-то Так. не хватает его, если честно. А вот запах елочки, мандаринов, он уже в носу Уже, да, устойчив? уже в носу, уже Устойчив, да. устойчив, да. Уже дома все украшено. Отлично. Любите украшать вот это все? Люблю, только справлять не с кем Новый год. Вот Одинокой девушке. Как-то так получилось. Мы уже подъезжаем, просто осталась минутка. Я буду молиться между поездками, чтобы все-таки у вас нашлось с кем спраздновать Новый год. А мне кажется, уже нашлось. А вы знаете, к сожалению, я в этом плане вот отвечая на тот вопрос, не заставляйте меня отвечать на тот вопрос. Не смогу, к сожалению, присутствовать. Но с радостью бы, если бы мог ответить на тот вопрос, я бы поприсутствовал. У вас безнал, поэтому не смею вас больше задерживать. Знаете, Пожалуйста. Так у вас безнал. мне кажется, вы бы Что? все-таки смогли ответить на мой вопрос. Так а что это? Понимаете, как благодарность вам. Вы такой хороший человек и... Вот Мне это очень- благодарность? Да. 10 тысяч, скромные. Скромная? Вы же не на Майбахе, Возьмите. вас не Дональд Трамп вез на Майбахе, это вас вез... Ну ладно, это глупости. Так, чисто комплимент. Нифига себе комплимент, у вас поездка стоила 305 рублей. И плюс вы сами по себе просто такая, это уже подарок. Дополнение к Новому году. Подарки. Вы знаете... Или инициатива. Так, подождите, стоп, нет, да, это неправильно, нет, давайте все-таки, я не могу взять, не, все нормально, нет, спасибо большое за комплименты и за все остальное, Может, все-таки возьмете? я правда, нет, не возьму, пожалуйста, нет, я серьезно говорю, нет, просто я не хочу портить поездку в целом, да, я просто ее не возьму, давайте я вам помогу отстегнуться, все, окей, спасибо вам большое за все, но деньги брать не буду, благодарю. Купите себе елочку, мандарины, там что угодно. Всего хорошего вам. Всего доброго. До свидания. Вы сейчас, наверное, все охуели, да, от этого самого, от происходящего. Мне нужно объяснить, наверное, да? Я могу вам объяснить. Сначала, конечно, я обрадовался. Типа, нихуя себе десятка.
Но, друзья мои, если красивая женщина, да и просто женщина дает вам много денег, то поверьте мне, либо она в жопу пьяна, а она не в жопу пьяна, либо там какой-то может быть подвох лютый. А я вспомнил, сначала-то я хотел взять эти бабки, а потом я вспомнил одну историю, а история была крайне херовая. Что бы могло произойти? Я сейчас беру этот чирик, отъезжают 50 метров, меня подрезают какие-нибудь люди, догоняют и говорят: слышь, ты охуел, у нас сидит наша сестра, дочь, мать, вариантов да хуй, заплаканная, и говорит, что таксист заставил заплатить за поездку 10 тысяч рублей. Просто вымогал эти бабки и так далее. Понятно, что у меня стоит камера в салоне, это все ясно, я сказал, нихуя такого не было, она сама дала. Но нахуя мне эти приключения и нахера мне этот стресс? И вообще нахуя мне все это нужно, понимаете? Это для тех, у кого не стоят камеры в салоне. Вот такая штука может быть. Что угодно может быть. Вот просто там какие-нибудь переписанные номера купюр, что это бабки, которые там, я не знаю, там отложены на что. Ну, я не знаю, может, я сейчас чушь какую-то накидываю, но варианты могли бы быть, понимаете? Я вот не верю в эти отчаянные истории. Да и, знаете, если эти десятки, если бы это был вопрос жизни и смерти, мне эта десятка нужна была, может быть, я и рискнул бы. Но вот так вот, ни с того ни с сего, возьми десятку, такой крутой, а потом какая-нибудь шляпа там будет звонить, плакаться там, да, а эти, блин, черти меня подрежут, скажут, плати, короче, 100, да, и мы там без заявления в полицию или еще что-то. Куча вариантов. Но лучше от этого держаться подальше. Вот, мужики, поверьте мне, ни хера мы не такие прям охеренные, как нам женщины чешут в уши. Я уже несколько раз объяснял всю эту ситуацию по разным моментам. И сейчас мне тоже не хочется залипнуть с этим чириком. Хотя, ой, я знаю, что вы сейчас скажете: Женек, ты высасываешь из пальца. Кто-то скажет, что я высасываю уже из другого места. Я все это знаю, но я объяснил. Десятка мне это в хер не упрется. А геморрои, которые могут потом возникнуть, могут возникнуть. Она может написывать потом мне, моей, не знаю, жене, там, не знаю, потом каким-то образом. Это же коварные все женщины, понимаете? Сказать, что я там, я не знаю, там, занял в долг эту десятку у нее, там, еще что-то, там, слезно выпрашивать. Любая херня будет. Не хочу этим заниматься. Ну, правда. И время, наверное, тратить тоже не хочу. Хотя контент мог бы получиться нехилый. Ну, как нехилый? Сначала бы меня вытащили, дали бы мне пи***, да? Размотали бы меня битами, а потом бы в машине бы все выяснилось, что у меня есть камера и ничего не происходило. Но это уже будет другая история, друзья мои. Ну, пишите, долбоеб я или нет. Бумага все стерпит, как говорится, и YouTube тоже. Только лучший таксопарк, только Такси Хайп. Ждем именно тебя. WhatsApp и Telegram в описании. Приходи, подключим тебя за 3 секунды. Выводить будешь бабки, когда захочешь, ежедневно, ежечасно, ежеминутно. И у нас очень крутая служба поддержки. Жду, пиши.